Там чел варился через Люден, Личбейн и Зубношора. Окей. Но он на топе, правда, был. Ну, ладно. А разница какая. А чё со мной 4 платки, а я Сильвер? Не понял. Может, я аккаунт другой взял. Чем ты на 98-м играешь? Просто хочу. У меня же Хочу. на разных аккаунтах нужно там всякие, может быть, эски позбивать, опыту получать. Везде все понемножку. Ясно. Вот меняю аккаунты, поэтому, чтобы все А, мы в позбивать потихоньку. блядь, получается в нормалах. Конечно, как мы с тобой играли сейчас, если я Сильвер Да, платка? да. Можем пойти в ранкеды, в принципе, но туда я не буду брать такие тролль-пики совсем жесткие. Ну, не, ну ладно, хочешь попробовать это? Правильное решение, в принципе. Попробовать ПВВ. Я еще Именно хочу в потом нормалах. попробовать все-таки танка Амуму. Ты меня очень заинтересовал этим винрейтом. Ну это просто жесть, я говорю, он соло на Шора может забирать. Хотя там, Кстати, кстати, я за на Джакса Reddit, это делал. на Сегодня. Reddit на 20-й минуте с двумя итовыми. Не с двумя, не на 20-й, конечно, не настолько крутой за Джакса, но просто типа там у меня не Нет, было просто каких-то Джакс не крутых настолько рун. крутой. Ну нет, у меня просто, понимаешь, у меня не было каких-то крутых рун там под хил, у меня не было предметов под хил. Так у него тоже не было. Просто такой пришел, думаю, блин, а чё бы мне не забрать? Ну и пошел забрал все. Я говорю, мастер тоже может забирать без предметов на хил. Но он там забирал с тремя итемами на 20. Ну там 20 какой-то там. Нет, там на Reddit сейчас форсится видео, где вот, кстати, по-моему, русские чуваки, короче, в пятером стояли вокруг Нашора и не били его, и тупо убили его санфайрами. Вау. Я вроде попробовал Кокеля, меня просто как это называется? Кинуло на позицию Адекери, когда я вот играл в ранговых. Ну, вроде я, кстати, против такого сильного ботлейна стоял. Против Джина с Сеной, а у меня был Пайк со Смайтом. Вау. И мы выиграли. Лайн. Я просто в шоке. Типа мне прикольно на этом, на Офелии собирать сначала арбалет бессмертия, а потом кровопийцу, и при этом иметь дикий отхил и и еще и крит шанс. Прям решает все его основные проблемы. Так, у Правда, Кейса то же самое. Ну, я говорю, правда, проблема в том, что все остальные адекери гораздо лучше себя чувствуют. Не Что ты лучше. просто с ледяным... Ну, сейчас прям топ-мета это Аша, это Джин, это Самира. Ну, Самира понятно, но все еще имба. Не совсем понятленная. Ты только с ледяным клинком начнешь, то есть... Да, Будешь экономить деньги? Ну да. Не, реально, просто хил какая-то бесполезная. А Тиамата не могу собрать с бусинки. Я раньше бусинку покупал, ну типа... Покупал просто потому что, ну а чё бы и нет, как бы она не мешает, все равно покупаю Тиамат. Что, я не могу что ли нажать? А, очень интересно. Не, очень интересно, как здесь по нажатию на панель переключается. То есть там же, помнишь, у Офелия получается очень странная панелька, да? И там маленькая, короче, кнопочка W есть, которая меняет оружие. Короче, вот именно на нажатие вот этой маленькой кнопочки W скилл прожимается. Забавно. Ну, чё, иду по маршруту Зака, красный-синий жабка, ой, жабка, говорю. А, да, жабка.
Не видел его видосик? Тоже Нет. прикольный. Очень прикольный. Точнее, не то, что прикольный, он полезный. Нет, не видел. На Люкса молодец, все запушивает. Правда, что-то не автоатачит, мне это вот не нравится. Единственное, что... Чего? Как ты меня... Я не понял вообще, как это меня достало. Понимаю. Сломанный хитбокс. Чё-то легко. Хороший маршрут, мне нравится. Спасибо, Зак. Да как это меня достало-то? Такой маразм, господи. Что случилось? Как это... Да, эти, какие-то сломанные хуки у этого, у БЦ. Ну, там... Он меня достает. он меня достает за километр. Слэш минус хил. Опа. Ну, это она просто сейчас бэкнется спокойно. А, ну хотя бы этот добрал. Изи. Это тебе за крабика, сока! Да. Именно так я хотел сказать это. Наверное, флеш был лишний. Нормальная голда у меня в начале. А что я хотел? Мне же надо... Подожди, что он говорил? Лич Бейн, да? Ну, этот покупал, как называется? Люден, Личбейн. У нас СС. БЦ нету пока на линии. Клауну, ну. Чего у нее? У нее флеша не было? У нее был флеш? Ну, типа, если я подойду, у меня тут... Она хотя бы этого добрали. Блять. Подожди, я не понял. У нее опять флеш. Она же флешилась только недавно. Почему ты такой агрессивный, скажи мне? У вас Ну, Нуну был, тебя просто Люкса очень долго дефала. Ты стоял и пытался убить, блин, вместо того, чтобы просто уйти. Она поймала его в стан, но ты все равно, блин, стоял, пытался Нет, убить. я просто не ожидал, что Люкса, что Кейтлин флешница. Потому что у нее не было флеша. Вот видишь, я на 3.39 говорю, что у нее нету флеша, у нее нету скачка. Подожди, у нее нету хила, нету скачка. Там был фри килл. Но она почему-то флешнулась опять. Я видел сам, как она флешалась. Я вот этого ничего-то не понял. Я пересмотрю реплей. Я после этой игры пересмотрю реплей. Или там БЦ
зафлешился. Ну, блин, я же видел. А, да ладно. Хер вы тут обе делаете. Пипец. Я ее, блин, почти убил. Если бы не ее флеш, то типа, все было бы окей. Сейчас можно давать, а? Сорян. Че, они прямо все пришли? Ну, Блиц стоит. Контролит, точнее, этого Мальзахара. Я пошел его контрить, пришел еще и Нуну. Ну, типа, на Нуну СС не могу давать, сорян. Я понимаю. А у нас Кейтлин куда-то сейчас ушла. Не, вот она. Бред какой-то. Отлично. Я ж точно видел, что она флешнулась. Неужели я в глаза долбусь? Ай! Понятно. А, немножко не хватило. Да. Молодец. У меня скорость слишком высокая была, она бежала за меня. Бред какой-то. Нихуя не понял. И что-то не очень интересно. Я действительно буду реплей пересматривать, потому что это какой-то бред. Именно там вот, когда второй раз было. Да, бьем. А, понятно. Понял. Пусть меня хухнет. Давай еще. Минус Нона, поэтому пойду. Короче, помоги. У меня смайта нет. Да, бегу. Если они пойдут, они умрут. У меня сейчас очень хороший сетап. Главное, уводи их, если они придут. Чем в целом даже не понадобилось. Да. Причем притянули-то люксу. Хотя, может, меня пытались. Не знаю. Что там Блиц хотел. Тяжело без Тиамата в лесу так-то. Значит, нужно реально только на топе, наверное, собираться так. ВП. Ну, либо брать Тиамат, потом уже фулл АП идти. Я щипчик забираю дико долго. Это неправильно. Агрессивно. Ай. Ай! Блять. А, ладно, ну вроде. Окей. Ешка рано прожалась. Хорошо. Точнее, или я ее прожал рано. У него так долго длится этот его, как называется? Ускорение его очень так долго длится, я не понял. Что за бред? Че там, кроме этого Людена? Нет, опять, нет, нет там. Ладно, пойдет. Че кроме Людена собирать? Личбейн самое главное. Личбейн сейчас имба. Ой. Подожди. Как называется? Сейчас. Грозоличей? Да. Все. Я, кстати,
за БЦ получил 600 голды, это хорошо. Обидно, у меня хила не было. Так, а чё этот Кейтлин собирает? А, на силу щит, на силу шитсторма собирает, походу, или убийцу кракенов, я не понимаю. А хер. Совсем ничего не может. А, блин, мне что-то как-то печально совсем. Шоковок. Ой, блин. Уверну. Как уворачиваться от него. Этого снежка, это весело, конечно. Ух ты. Чё там? Серьезно? Он просто шотает. Чё ты меня смотришь, что убегаешь? Прикольный билд. Фига себе, его ваншотнул. С двух кушек, можно сказать. Блин, прикольно. Ё-моё! Это хил. Ща приду, Влад. Подождешь? Да окей, а мне ничего больше не остается, ладно. Вдруг ты там бэкаться собирался, не? Не-не-не-не-не-не-не. Все, я, короче, лечу. Блин, это сломанный билд. На, просто чтобы попасть. Ну, всё, Добьёшь? добирай её. Да нет, добирай ее. Окей. Почему ее это блиц? А, ну, его. Ты видел урон? Типа я контроль дал, все. Ты видел урон? Ну, я в том видосике видел, там просто жесть какая-то. Там Да. Прикольно. Там такая дичь, а не урон. О, короче, ясно. Ну, в принципе, я так скажу. Преимущество, которое Кейтлин получила в начале, она только что всрала. К вам Серафина пошла, может быть, убьем ее? О, еще и Нуну. Убьем их. Можно. Ой, тут уже БЦ. Сань, тут БЦ и все. Не убьем. Да. Ох, почти. Хожу. Не, я тоже бэкаюсь, мне, в принципе, тоже этот У меня есть. 3300 голды, лол. Я сейчас Личбейн сразу куплю. А чё после Личбейна там еще он собирал? Этот, зубношора. Ага. Понятно. Жесть, конечно, Серафина. Так дико... так дико двигается, у нее такой мувспид. СС. Ой, Саня, я бегу. Она О, бегут, бро. нет! А зачем он ТПшнулся? Хер. Он ТПшнулся! Ради того, чтобы меня убить. Я, конечно, пока что не ваншот, я хотел просто проверить это. Ваншотую я или нет. Я мискликнул, Пока что я так не обидно. ваншот. Стоп, Б. 80. Блин, я мискликнул, обидно. Так-то, ну хотя, блин, у меня пока мало вампиризма, я бы, наверное, бы и не вытащил бы. Я думал, что типа я вместе с Люксой иду, что-то не заметил даже ничего. Там Люкса была не... Ой, точнее, меня там не было. Ой, бля. Там не было Люксы, вот.
Ну, я очень много, конечно, дамажился. Прикольно. Ну и, в принципе, законтрил очень много мувов там. Не, пускай будет ураган руна, мне фарм нужен. 800 урона. Хотя, Так, он ушел. Ну ладно. дядь, а Ладно. Ой, у меня Кейтлин. Помоги мне. дядь, я на боте. А. Сука. Я думал, что раз Кейтлин тут, то и ты тут. Зачем, кстати, на боте реально остался? Фармлю лол. Зачем? Ну, типа, уже смещение линии должно быть. Они Герольда из-за этого забрали. Потому что они, ну, нормально сместились командно. А ты фармишь дальше. И ушел, главное, фармишь. А чё ты не пушишь-то? Потому что они ко мне могут прийти. Кто? Они, блядь, долбоёбы. Блядь. Вот Они это. долбоёбы, понимаешь? И что? Они сейчас файтятся. О, Блиц пришел. Господи, он сейчас убьет тебя. Саппорт на 2 уровня ниже. Не, лол, Понимаю. тогда да. Влад, ты пиздец. Мог сейчас таверку уже снести. Лол, что у меня... Срань. Минус. Я что-то ни хера не понял, но ладно, пойдет. Я полностью доволен. А, нет, стоп, я не топ попаю. Самый лучший. Да ладно. А хил где? У меня кушка в КД ушла, а хила было 0. Тебя убили типа раньше. Нет, в том-то и дело, что я еще дрался, потом мне еще дал примерно 2 автоатаки, потом мне еще дали стан, и только после этого я сдох. Но я дал Кухан ушел в КД, я им убил врага, но не похилился. У меня сейчас хил должен быть около 400-500 хп. Ну, примерно, может быть даже больше. У меня было 0, ровно 0. Люкса. Не понял. Что это такое? Опять баги. Вот, нет, ладно еще баг, который там типа за долю секунды перед смертью там ты умираешь, не получаешь хил, это я еще могу понять. Это прям баг. Ах ты сучка. Ну что это за херня была сейчас? Я просто вообще не похилился. Саня, что-то ты как-то Я, короче, дал... очень интересно флешнулся. Короче, Влад, я дал флеш, чтобы дать ешку. Во время моего флеша я получил хук Блица, и когда я флешнулся, просто стоял на месте. Ну да, там вот этот контроль. Без подкидывания с его ешки. Я просто стоял на месте. Тогда у него этот есть же. Это Что? хрень типа. То, что после хука у нее там микростан такой идет. Ну ладно. Ну, короче, я не смог дать контроль просто всем с флеша, чтобы дать Кухана, потом ульту. Вот сейчас этим можно подраться. Я бегу. Не прикрыл попка. Слушай, ну-то нету. Можно, наверное, даже наши Блять. Что? Вот ты похилился. А почему?
Почему я А, не стоял? успел. А сейчас был обратный баг. Я, когда меня притянули, был в ульте и все равно ультовался. Хотя ульта должна была сбиться. Сколько багов в этом чемпионе? Я чё, Мордекайзер, что ли? Мордекайзер 2.0. Ага, 3.0. 2.0 уже выходил. Ну, не, на самом деле Ваня все видит. Он это посмотрит. Я не знаю, мне, может, кажется. Просто в каждой моей смерти баг. В каждом файте баг. Каждый последний твоей смерти. Да. Вот так вот. Окей, да. Бля, самый голд эффективный предмет забираешь. У него предмет. Крипов. Я знаю. Спасибо. У тебя-то есть все. Что у меня есть? У меня ничего нет. У тебя есть. У тебя есть. У меня мой лес все забирают, лоу. Но нет этого, как его зовут? Карагов только я забираю, если честно. Ну, Крагов, ты, Мальзахар, Синь. Не, ну. А у Поппи ульты не было. Ну, Кейт. К тебе БЦ выдвинулся, Сань. Блин. Печально. Тебе все выдвинули, все смотрят. Не, ну пока они за тобой Всё, бегают, до речи. блядь. Мы, в принципе, можем тут немножечко. Щу ульту всрала в меня, Серафина. А, ну и прекрасно. Чё у вас Лучше в тебя, чем в нас всех. Да, какой-то бред происходит просто. Кейтлин про меня не знал, но Бриз пошел. То есть Бриз знал про меня, а Кейтлин нет. Ага, окей. Либо они просто байтили тебя так. Конечно. Лол? А и не в премейде, чтобы меня так байтить. Лол. Нормальный ваншот. А потому что у нее это. А, она не так, понятно. Танк-то лол. Просто у нее 2000 хп, я думал, она танк. А, понимаю. Хорошо. Барон. Ну, тут байтили же так нас. Спасибо. Хорошо, что, блин, у меня был этот северум. Капец просто. Если бы не северум, я бы не выжил вообще. Плохо. Не, там же никто не пришел. По карте же видно было, что недалеко. Я просто смотрел, чтобы побольше хп было. Вдруг не успею там шотнить его. Хоть 3 предмета есть уже. Че, убьем их? Можно. А, я просто в контроле стоял. Там, оказывается, засада была втроем. Стояли, ждали. Я понял. Что тут? Ну, такое. Не прочитай, пока вардов не было. Так долго я стоял в этом, в контроле Серафины. Это просто жесть какая-то. Даже отхилиться не успел. Когда?
Ульта обновляется, дальность Ой, обновляется. Когда ульта достигает союзника, дальность ульты у Серафины обновляется. Нормальный чемпион. Еще от крипов 500 урона, блин, получил. Жесть, Саня, меня убили 9 секунд, из них 4,5 я стоял в контроле. Именно хард-контроле. Что с драконом делать? Пытаться застилить. А, его никто не берет? Сейчас берут, получается. Нет. Ну, конечно, мы немножечко еще рановато влетели только из-за того, что у меня ульты не было. Там буквально пару секунд. Вот такой варок все-таки послабее будет в АП, потому что тот тоже Ну, типа, очень много он хилится. кекный, Он типа. кекный, Ты такой. да. Ты бежишь на противника, сносишь ему все хп. Типа с одной кушки. А противник такой, чего? О! Ой. Это она тебя столько снесла? Да, я флоу был. О. Свали. Они только вдвоем, да? А, нет, Серафим. Нет, втроем они там все идут. Лоу, подожди, об кого это он? Прикольно. Нормально я ее ваншотнул. Прежняя тьма. У меня там вроде был минус хил, да, еще. Ага. Мне понравилось. Сколько там ей урон нанес-то, жесть. Он еще видел, что он видосик все-таки был очень нафижный, там у него Ну, это да, количество да. киллов было за 10, точно. Последний дракон через 3 минуты. Ну, в принципе, все остальные наши. Если я получу еще этого дракона, то меня просто будет не убить. Хочу подраться с кем-нибудь соло. С Реником, например. Блин, они, я смотрю, очень любят засаду в кустах устраивать. Надо быть аккуратным. Рени. Щитом в лицо! Вот так. Просто. Ну блин, ну кофе можно вот без этого. Давай. Что-то меня не достало. Мне срочно нужно куда-то деть этот сраный гравитон. О, нет. К сожалению, не все. С киллами покидайся. Так, блин, мне нужно обязательно этот стак сбить. Это типа особенность гравитума. А вот ты. Лоу, что? Нет. В тимфайтах такой варик бесполезный. А, блин, контроль сраный. Меня просто убивает контроль. У тебя просто бегает. Это меня больше прикалывает. А, типа, что и делать? Не, просто она так далеко бегает, типа ничего не танканула, щиты не дала, просто бегает. Вообще вдалеке. Но тут варик такой очень слабый, реально. Ну, то есть, типа, тебе нужно сидеть на Кейтлин или там на Серафине какой-то. Ну тут видишь, типа, смотри, меня сейчас замедлил Нуну, мне пришлось кухануться в Реника. Он как раз ешнулся от этого, от ульты Нуну.
Вроде нормально получилось. Ну, типа, я ультанулся на Кейтлин, и вдруг меня подкидывает Блиц. Все. Весь тимфайт для меня закончился после этого. Кстати, никто ничего не говорит про мой билд. Ну, да. Ну, типа нормально вообще плевать. Либо не замечают. Ага, что я личбей сбиваю с кушки. И что я ваншотаю. И все сразу. Дракон 23 секунды. Да. Я не могу первым ходить. А у нас Вард. Поппи просто на топе. Я не знаю, мы, может быть, отдадим этого дракона. Телепорт есть. Она только что недавно телепортировалась, Слава. Значит, не она, у тебя что-то реально Да проблема. нет, она... Поппи телепортировалась. Она вот... А, она за файт на драконе телепортировалась. Блять. Ну и, в принципе, я тебе там отдаю просто. Рано засмайтил я. На 900 засмайтил вообще. Поппи, куда ты, блин, бежишь? Так надеялся на то, что он даст свой кухан. Ой, что там у него есть? А, блин, не смог. Обидно, обидно. Я думал, там хотя бы у меня сплэш заденет по Серафине. 8. Сейчас они на Шора возьмут, скорее всего. Ничего не куплю нормально. Или куплю. Почему на танка стоит? Сколько 2700. стоит? 2700. О, Кстати, у этой, у нет, Кейтлин стоп, я ПСС. скажу. 2700. 2700. Знаешь, я переиграю сейчас в танк. Я уже переигрался в танк. Ну, кроме жезла большого. Не знаю зачем, просто забыл его продать. Пофиг, потом продам. Просто мы это проиграем сейчас. Не хочу проигрывать. Ой. Ой, Саня. Вижу. А, птичку не застелил. Там, кстати, никто на день. Да. Его убьют. О, это, кстати, неплохой был аутплей. Кстати, у него тоже ПСС. Что, знаешь, что я... БЦ какой-то очень интересный. Я сейчас сзади зайду. А почему? Я же нажал кушку. Не успел. Не, я нажал кушку, типа она у меня уже кадешнутая была. Что-то Серафина очень как-то быстро. Да, конечно, мы зафокусили все вместе. Ну, я говорю, Варвик в танк все-таки прикольнее будет. Лол! Я думал, он до меня не достанет. Забавно. Красный, пожалуйста, будь здесь. Нет. Ничего тут нет. Печально, Понимаю. У меня минус 2 ульты. Мне прямо нужен QSS, потому что сейчас меня Серафина
А чё она так, а чё она так летит? Она, короче, вот отсюда вот сюда прилетела. Я ж тебе читал, вот прям когда сдох, я Она, прочитал. нет, нет. На каждом союзнике ее Она дальность просто, нет, она просто в обновляется. меня, она не через кого-то, она просто в меня. А там кинула. куча союзников было, ты чё, в смысле не через кого-то? Разве не через кого-то? Да там куча в тебя было, лол. Просто куча врагов бегут за тобой, и ты говоришь, не. Так нет, через по-моему, она кого-то. давала... Нет, окей, возможно, скорее всего, действительно так и есть. Киберспортсмен какой-то. Ну, слэш. А там на Кейтин киберспортсмен. Реально чекни потом Зака видосик там, я тебе когда как раз написал, что там теперь можно отменять автоатаку с помощью предмета на дэш. Пипец, поппи просто разбирают. А ты вообще не дамажишь? Ладно, дамажишь, все, успокойся. QSS, вот просто QSS не хватало. Не знаешь, что ты не собираешь. Так я вот сейчас только собрал его. А сейчас? Че не прожал Чё тогда? Или прожал? Потому что я вот только, блядь, купил. А, Сань, я же тебе сказал уже, 3-й раз. Эй, надо дракона нельзя им отдавать. ой, Да, кстати, у те. Кейтлин минус флэш. Не знаю, зачем она в меня флэшнулась, но ладно. Когда я, блин, полностью настаканный. Молодец, что могу сказать. Какая у нее 600 голды получил, спасибо. Да. Не помогло. Ой, спасибо тебе, да. Побежал. Супер. Ну все, теперь меня не убить. Мне кажется, Да, смайчу. все хорош. Нихуя себе, знаешь чего? Чё? Серафина отсюда дала, отсюда дала автоатаку. Вот сюда. Аниме. Пипец тебе, Кейтлин. Блин. Я с одной автоатаки фуловой. Кстати, знаешь, сколько у меня вампиризма? 41. А если у меня прокнется балет бессмертия, то будет 56. Прикольно. Теперь прикинь, это у Дрейвена. О, нет. Сорян, ты там один. Да я... Мне похуй вообще. Они меня не дамажат. А нет, не ты... Фонтан меня дамажит. Ну, выиграли за гранд. Блин. Это бред был какой-то. Ладно, пойдет. Просто взял в середине игры сборку, сменил полностью. Ну и бред. И это реально. сработало. Ага. Реально, кстати, сработало, я просто сейчас танковал. Не, ну меня, конечно, хейтили тут, но... Меня тоже. Лол, что? Меня за... Я за это? Ну, мне не за что просто было, ну ладно. Так, нет, я буду Подожди, Сань. Я видел, что телепорт